Привет, ребята, и вы на канале Бумажная Зайка. И сегодня у нас будет звуки слайма и рта. Надеюсь, вам понравится. Всем приятного просмотра. Я слайм еще мягче, больше воды добавил. Он вообще как будто бы липкий, но и не липкий. Ну ладно, давайте. Я сейчас одна дома. Ну ладно. Видео будет вообще недолго. Где-то 3 минутки видео будет. Ладно, всем, кому понравилось это видео, ставьте лайки. Это еще один АСМР. Поэтому ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И да, вообще видео мои не набирают просмотра. Я так стараюсь. А вы даже не смотрите, что ли, мой труд. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайки. Я делаю все, что в моих силах. Всем пока-пока.